Не плач, мамо, не журися. Твій син уже місця. Почав світ, загріміли в полі молоді воги.

Мы запрошу на сцену козака Сашу с авторским рэпом. Ваши области Встречайте! встречайте. Давным-давно на Белом свете жили не только глупые короли, прекрасные принцессы, не только страшные лесные разбойники и веселые бродячие артисты. Но и гениальные сыщики. А вот и один из них. Бывает, за зубы чистит, приготовит кофе, выходит на балкон, с чашка чашкой кофе И думает нам одном, почему наш мир вес находчик Почему мы все играем на кабанах ходика пешочка Все вокруг кружится за земля и Мы не понимаем, что это ничем наш мир такой заблужденный И наш мир уже никогда не будет спасенный Почему так понять не могу Одни воровать А вторым верну Нелегко Если не замышляешь вот так да. А ты как считаешь? Я считаю так, надо быть ему сложно мне немножко раз тормозиться Ты упал, надеюсь, и стать Победителем стать, боксером стать И никогда без этого наживать Но он этого не послушался Все сделал по-другому Пошел в магазин и купил свой наркотик И уже понял

помешать Если не тихотай, значок И на розу ты поплевешь, что она Тебе наплевать, что это просто обман Суд за мной свежа Любовь на ней тишина Любовь в душе не будет слишком Любовь на тихо, как всегда Не осталось ничего, просто все, что имел Если в этом смысле жизнь, то все, что хотел Если что хотел

Место Одесса С піснею «Дорога никуда» Я твой дождь Я каплю милюсь, Я в тебе растворяюсь День и ночь засти этот миг Для сердец ты Вдруг постиг Я люблю Сильнее, чем можешь Тебе ты представить Слепо пью Пусть кто талое Ночью усталые Пусть твою, твоя дорога в никуда. По тебе иду слепым дождем. Мы с тобою будем навсегда. Самым лучшим в этой жизни славим. Чаще бывает, когда цветы мои просто в водах лучшим в этой жизни слов. Заворожує, змушує залу підніматися та аплодувати. При цьому його виконують під, під традиційну циганську музику, для якої характерний одночасно і ліризм, і наростання темпу. Отже, на сцені дебютантка Харинко, так Наталія. Місто Чернів, зустрічайте каносиночка. Рідний дім це щасливі поспішки батьків, оточуючи мене любов'ю і спокою. Це ласкаві бабусині руки, які гладили мене по волосся, аби пропонувати смачний гарячий пиріжок. Так добре, як у рідних стінах, мені не буде ніде, тому що тут тепло батьківського вогнища чи рідний з дитячих снів це той дах, під яким завжди можна знайти розуміння, підтримку і допомогу. Песня «Хата, Белая хата» Выконает Павлик Людмила, место Полтава Встречайте! Редактор субтитров